Будь -як, будь -як, більше <плес> шар, а если розину не буду тебе відволікать від дороги, то це тільки кондер він дуже мені голову. Ну я б ти не подумав, що ти у мене трошки сделать. Ну, тільки про себе думаєш, твоя можно. Ой, случайно. Щас я не <плес> Я що, тобі тільки покричать би на мене? Тобі тільки мене унизить, обідить якось. А хто лучше, котики чи собачки? А якщо ти одновременно зажмеш газ і тормоз, що буде? Мені кажеться, в наших отношеннях ще пропало якесь уваження друг до друга, розумієш? Ти з другого так будеш відносити, хорошо? Не трогай мене! Не спешите выкидывать шкурку. Смотрите. Тщательно моем ее. Нарезаем вот так шкурку банана на вот такие полосочки. Ну такие вот небольшие. Не толстые я имею в виду. И потом, смотрите, мелким кубиком нарезаем его вот так вот нарезаем так стараемся не пилоним чтобы кубики желательно чтобы одинакового размера были затем берем противень пергаментную бумагу желательно конечно силиконовый но я как-то заптыкала, не взяла у меня такая вот и высыпаем сюда этот, эти шкурочки. И тонким-тонким слоем вот так вот мы его расфигачиваем. И затем выпекаем в духовке при температуре 200 градусов, ну, минут 20-30. Ну что ж, наши шкурки идеально подсушились. А теперь нам понадобится блендер. Вот у меня есть вот такая вот чаша. Высыпаем в чашу нашего блендера. Нет, это вот до последнего. Это такая штука классная получается. И берем блендер и это все мы взбиваем. Хорошо, вот так. Хорошо, хорошо. Остальный этап. Это пересыпаем это то, что у нас получилось в ступку. И перетираем. Перетираем хорошо, тщательно. Так. Вот теперь смотрите, насколько меньше она занимает место в мусорке. И не надо выкидывать в унитаз. Я проснулся, забывала уже она обтирала пятьдесят раз, пообнимала, да будто мне спокойствие от зайха дичения. Все целуют, все обнимают, а дайте то дай то ж мне в спокойствие. Хочу зуби положить его на Лиза, чё ты Лиза? Шо у тебя во рту? О! Охуеть, ты что наделал, блядь? Дай, сука, дай, блядь. Не бери сумного, не бери того. Я тільки зайшла і лягла. Я що не можу відпочити? Аж горить, аж горить робота в її руках не доспить, не доспить свого на ногах. Моя голуба, хазяйка люба, моя миленька, душа рідненька, моя миленька, душа рідненька, Має собі люди, хазяїчку, вона головна, а я яскра. Так, сбоку под пейджу и по чуть-чуть.